А вы сами поддерживаете нападение, Россия, на поддерживаете нападение России на Украину? Я поддерживаю СВО, даже не поддерживаю, а понимаю, почему, почему это произошло. Поэтому отношусь с пониманием. Поделитесь. А вы я так понимаю, не поддерживаете. В вашем, э, скажем так, случае тоже не поддерживал бы, потому что потом же все ваши СВОшники сядут в тюрьму, так как у СВО нет никакого юридического обоснования. На сегодняшний день российская прокуратура может любого СВОшника осудить за просто у то есть военным никаких полномочий юридических не дали. Понятие СВО в законодательстве Российской Федерации никоим образом не фигурирует. Никакого СВО нет. Данные все люди упают других людей нарушая уголовный кодекс российской федерации поэтому когда ну россия еще больше ослабнет опять же внутренние элиты ее борьба внутренних элит ее добьют такой будет реверанс со стороны россии вот на тот момент какого-то чрезвычайного комитета который будет управлять вот остатками государственности им будет очень легко сделать украине реверанс и вот так просто всех СВОшников вот так раз и осудить вот так осудить сказать видите мы их осудили за Украин. Их осудят и посадят всех. Вот так вот, половят кто на без ног на утюжках кто на колясках, кто кто целый, кто здоровый, кто только с фронта приехал, кто уже пять лет как отрубил. Все сядут в тюрьму по уголовной статье. Ну всем тем уголовным статьям там же разбой, убийство, грабеж. Вот просто весь уголовный кодекс.